Костер-камелек. Покажу, как делаются, как используются и расскажу, как добиться максимальной экономичности в плане расходования дров. Начнем с описания коротенького и объяснения. 3 камня буквы П. Достаточно и 2 камней, уложенных параллельно, но 3 эффективнее. Да, камней может быть, кстати, и больше. Суть соорудить вот такую вот мини-печь, на которую сверху поставим котелок. Название у костра говорящее, ведь камельком изначально называли маленький камин лет 200 назад. А после еще и дополнительный очаг в углу большой печи также стали называть. И у нас вот тоже что-то вроде как и печь, и камин. Когда огонь нужен исключительно для того, чтобы вскипятить воду или что-то приготовить, костер-камелек близок к идеалу. Ну, это же реально мини-печь. Просто и удобно. Опять же, много где пишут, переписывают, что костер такой подойдет, когда нужно быстро что-то приготовить. Добавлю, можно и долго готовить, если дров в достатке. Есть небольшой риск, что камни могут треснуть, но вероятность этого крайне мала. Камни все же нагреваются не целиком, да и готовить мы же будем не полдня, а на час-два без проблем. В общем, для стандартной ситуации рассказывать-то особо нечего. Установили 3 камня, поставили котелок сверху, разожгли огонь. Ну, можно еще камушек приставить 4-й, который заслонкой будет. И все. Подкидываем дровишки, обед готовится. Эффективно и даже эффектно. Но что такое максимальная эффективность, об этом далее. Костер-камелек – спасение, когда дров почти нет. Собираем все, что может гореть. Щепки, палочки, солому, все, что найдем. Даже сухой звериный помет, если что. Все в топку. А теперь 3 правила, которые и дадут ту самую максимальную эффективность. Первое. Посуда. В идеале широкая и плоская. Если не котелок, то миска металлическая, предпочтительнее металлической кружки. И тут же важна обязательная крышка. Накрыть обязательно. Если нет крышки, найдите что-то подручное. Тарелка, камень, что угодно. Но если не накрыть, будет в разы сложнее. Второе. Вода. Тут просто. Воду наливаем тонким слоем, чтобы дно закрыто и хорошо. Пара сантиметров высоты – то, что надо. Если так получится, будет здорово. Ну и третье – огонь. Вот здесь уже сложнее. Наша задача по полной использовать жар от костерка, при этом не расходуя его понапрасну. Ключевое. Огонь разводим под котелком по центру, и наша задача, чтобы пламя полностью охватывало донышко котелка, при этом не выходя за его границы. Соблюдение всего того, что перечислил, позволит добиться закипания воды с минимумом дров. Добавлю, что помимо объема дров, на интенсивность пламени можно влиять доступом воздуха к огню. Очень ярко прикрываем костерок камнями плотнее. Становится тускло, приоткрываем, создаем тягу. Такой вот процесс предстоит. Не быстрый, вдумчивый, медитативный. Также отмечу, что камушки, которые стены нашего камелька, неплохо нагреются и будут отдавать тепло еще какое-то время, когда уже все погасло. Это если мы что-то готовим, важно. Вроде все рассказал. Костер, точнее даже конструкция, очень простая и очень эффективная. К применению настоятельно рекомендую. На этом и закончу. До скорого.